Добрые люди, добрые люди. Сейчас приду. Дай нам лучше острые ножницы. Да не надо нас. Нас не снимаю, я только птицу снимаю. Да она полуживая. Она Живая? напуганная очень. Стань, посмотри, вот как глубоко. Видишь, что посмотри? О, Не видишь? Посмотри, вот как глубоко. Вот чтобы Да поранить. ты это... вам тоже. Еще не опустили? Так глубоко. Gracias.